Трелани. Туп, жаден, прожорлив, надменен, трусоват, ленив. Характер отсутствует. Не жена. Кто там есть? Меня закрыли! Кто там есть? Это я сам себя закрыл. Джимми Гокинс. Очень, очень хороший и вежливый мальчик. Скромен, добр, правдив. Слушает маму и каждое утро делает зарядку. Характер мягкий. Это я сидел в трюме под камбузом в ту ночь, когда мы подплывали к острову. И все слышал, что говорили вы, Джон Сильвер, и ты, Дик Джонсон, и что говорил Хэнс. И все, что я услышал, тотчас же рассказал капитану. Это я обрубил у шхуны якорный канат. И отвел испаньолу в такое потайное место, где вам ее никогда не найти. Капитан Смоллет, старый моряк и солдат. Любит говорить всем правду в глаза, от чего и страдает. Характер прескверный, не женат. А это, господа, господа! Господа, это наш капитан, прекрасный человек. Да выхлёстывайте, гордень! Черт тебя побери совсем! Вот что, сэр, я буду говорить откровенно, даже рискуя поссориться с вами. Мне не нравится эта экспедиция. Мне не нравятся ваши матросы. Мне не нравится мой помощник. Вот и все, коротко и ясно. Не понял, сэр. А, да! Вот что, сэр! Я буду говорить с вами откровенно. Мне не нравится эта экспедиция. Мне не нравятся эти матросы. И вообще. Что? Да. Нет. Мне вообще ничего не нравится, сэр. Доктор Ливси. Очень хороший и веселый человек. Характер общительный. Не жена. С тех пор, как я стал тюремным врачом у мятежников, мой святой долг сохранить вас в целости и сохранности для виселицы, которая всех вас ожидает в скором будущем. И тебя, Том Морган. Джон Сильвер. Он же окорок, он же одноногий. Самый страшный пират, но притворяется добрым, что, впрочем, ему удается. Характер скрытный. Не женат. Послушайте! Я пришел сюда вырыть клад! И никто! Ни человек, ни дьявол меня не остановит! Я не боялся Флинта, когда он был живой, черт возьми! Не испугаюсь его, мертвого! Бен Ганн. В детстве был благовоспитанным мальчиком, но начал играть в орлянку, связался с пиратами и покатился. Характер мягкий, не женат. 15 человек на сундук! Мертвеца! Седые облака в лазуре высоты, я как мальчишка погружен в мечты, и изменяясь на лету, уходят облака в мечту, они плывут как сны точь-в-точь, прочь, прочь, прочь. Плывут седые паруса торжественно чисты, я как мальчишка погружен в мечты, мечты. И уменьшаясь на лету, плывут кораблики в мечту не в силах ветра превозмочь, прочь, прочь, прочь.